Всем добрый день. Наконец-то мы пережили этих три месяца или там три с половиной без футбола в субботу, в субботу все на стадион. Мне очень приятно, что зирка не стоит на месте. Мне прежде всего очень радостно. Ну, официально э, представить Сергея Дмитриевича Лаврененко в качестве главного тренера э, футбольной команды Зирка, это, я думаю, что наша самая главное надбання э, в, в этом межсезоне. Вот. Э, я со своей стороны хочу сказать, что никогда не, не остановимся в достижении тех задач, которые я вам озвучивал наверное, лучше пообщаться все-таки больше в формате вопросы-ответы. Вопросы, вот. О подготовке в межсезонье Сергей Дмитриевич расскажет, наверное, более, более подробно, что, про, что было, как было. У нас очень много новичков. В принципе, это для Зирки не новость, но я думаю, что Новички, которые задержатся надолго в клубе, я так надеюсь. И они, они все знают о тех задачах, которые стоят перед клубом, перед тренерским штабом, перед главным тренером. Поэтому всех все, все ребята пришли исключительно под конкретную задачу. Положа руку на сердце, я думаю, что все понимают, конечно, о том, что выход в Премьер-лигу в этом сезоне, ну это, наверное, какой-то фантастический момент. Ну хотя все бывает в этой жизни. Но тем не менее, наверное, в этом сезоне говорить о Премьер-лиге это фантастика. Но повторюсь, что задачи не менялись, и поэтому и тренерским Штабом, главным тренером команда формировалась и готовилась таким образом, чтобы в весенней части этого чемпионата показать достойную игру и выйти с уже наигранной командой, с наигранными тактиками, схемами, выйти в новый чемпионат, где, опять-таки, задачу выхода в Премьер-лигу никто не снимал. Хотелось бы сказать в первую очередь слова благодарности нашему президенту Максиму Станиславовичу о том, что он нашел в это нелегкое время возможности для того, чтобы команда качественно подготовилась. То есть мы выехали на два учебно-тренировочных сбора, один из который проходил в Полтаве, где мы принимали участие в Кубке Пожичевского. И второй учебно-тренировочный сбор, который выездной второй, это был в городе Никополе. То есть Провели эти сборы в очень хороших условиях. На сегодняшний день, я думаю, что это было оптимальное решение и качества, и финансовых затрат. Также хочу сказать большое спасибо, что дали возможность, скажем, провести селекцию в команде. То есть на сегодняшний день мы за те игроки, которые пополнили ряды, мы за ними следили, мы и раньше знали их, но так все сложилось, и мы сегодня их видим здесь перед нами. Мы заключили с каждым из них контракты. Это Лактионов Роман, я думаю, что не нуждается он в рекомендациях, то есть все его прекрасно знают. Ковалев Максим, Лупашка Влад, Кучеренко Александр и молодое наше дарование, это Бачак Роман, наш воспитанник Кировоградский. Мы надеемся, что он будет работать и прогрессировать вместе с командой, показывать те результаты, которые мы все ждем. Еще раз повторю, что работу провели достаточно сложную, достаточно тяжелую, провели игры. Ну, все покажет вот, 21 число, начало чемпионата, насколько мы готовы и морально, и физически. Ну, мы, мы уверены в том, что мы к этому готовы. Я бы хотел попросить и вас, болельщиков, не... у нас очень хороший болельщик в городе, я это знаю еще в скажем, как игрок, вот, поэтому хочу, чтобы вы э, не находили там какие-то моменты у нас отрицательные, а ищите положительные моменты, то есть дайте возможность нам э, сыграться, сработаться и у нас все получится, поверьте в нас, у нас хороший коллектив, на сегодняшний день мы э, достаточно скажем боеспособный коллектив. Вот. Сложности они есть, они всегда будут, знаете, но они для того и существуют, чтобы их преодолевать. Поэтому мы надеемся, что с вашей помощью мы добьемся тех задач, тех целей, которые Максим Станиславич озвучил. Ну, в принципе, мы на, на сегодняшний день, если у нас есть небольшие ну, проблемы в плане того, что некоторые игроки пропускают первую игру, это, вот, кстати, Латионов, Роман и Баранец, Борис, э, но все остальные вроде бы как в строю, то есть, поэтому с, с составом мы определились. Ну, говорить не буду, увидите 21 числа с каких соображений, я думаю, вы поняли. Да, информация по этой команде есть. Действительно, команда очень хорошая. Не зря она сейчас занимает третье место в турнирной таблице. То есть есть ряд квалифицированных игроков, плюс достаточно опытный уже тренерский штаб. Значит, мы со спортивным директором Гасановым Самирназимовичем выезжали вот на выездную игру, они с горняком Кривым Рогом играли, смотрели, снимали, разбирали и еще и завтра, послезавтра будем эти моменты все там просматривать. То есть план на эту игру есть. Ну, опять же, все увидите 21 в числа. Да. В субботу приходите в три часа. Вот. По сопернику информации достаточно, чтобы ее изучить ну, скажем так, мы пришли к обоюдному согласию по поводу этого вопроса. Николай Яныч, это не секрет, что у него, кроме основного места работы здесь в клубе, у него был свой бизнес, у него есть свои предприятия. И, ну, таким образом сложилось, что на сегодняшний момент у него выбор Пал больше в сторону личного бизнеса, который приносит естественно ему основной доход, он за счет этого живет. Поэтому я думаю, что в подобной ситуации любой человек сделал бы подобный выбор. Времена сейчас нелегкие, и поэтому ну, вопрос был задан, я на него ответил Николая Янычу положительно, то есть мы расстались абсолютно на положительных эмоциях, и 21 числа он будет на игре. Вы увидите, что как бы, мы и дальше продолжаем общаться. То есть, ну, вот таким образом просто разошлись жизненные пути, жизненные интересы. Я не буду возвращаться к той теме э, ухода моего прихода. Я по приходу я могу сказать, что была встреча у меня с Максимом Станиславовичем, была предложена м, интересная очень работа. Для меня это новая работа. Э, здесь я увидел, может быть, те э, зная даже какие проблемы были в команде, то есть я увидел пути решения, мы совместно с Максимом Станиславовичем обрисовали стратегическое развитие нашего клуба. Тут очень много касается и не только первой команды, а и академии. Вот. И в этом формате я принял решение положительно, дал добро о сотрудничестве. Есть ряд очень много вопросов, как мы видим стратегическое наше направление всего клуба. Я хочу сказать, что для Зирки, наверное, это ну, для, для нынешней Зирки, я не говорю там о Зирке, когда, например, Сергей Дмитриевич играл, не знаю просто, как это было построено все, но Зирки там последнего образца у нас э, действительно не было никогда правильно функционирующей должности и человека на должности спортивного директора. Что я закладываю в понятие э, ну, скажем так, обязанности, чем должен заниматься спортивный директор. То есть он должен, ну, в глобальном плане, безусловно, обобщать всю, всю ту деятельность, которую ведет клуб, первая команда, «Зирка-2», Академия все возраста То есть он должен выстраивать Такую вертикаль, где В каждом из звеньев Вот этой цепи будет проповедоваться исповедоваться, исповедоваться ну, Один стиль футбола И когда Академия ну, будет давать очередной выпуск Ну скажем так, брать брать лучших футболистов из этих выпусков и дальше вести их, ну скажем так, по футбольной жизни. И это вот в первую очередь задача Самирна Зимича, чтобы, ну то есть не просто академия функционировала ради того, чтобы тренера работали ради того, чтобы был какой-то процесс ради процесса. И тогда, когда мы запускали стадион, ну, было озвучено, что с сегодняшнего дня это не только футбольная арена, но и легкоатлетическая. Поэтому это, ну, это доказательство тому, что работа была сделана правильно. И на самом деле 15, 15 соревнований общеукраинского уровня, ну, я думаю, что это свидетельство тому, что нам доверяют и хотят ехать в Кировоград. По крайней мере, может быть, есть где-то какие-то недочеты там, с проживанием, с питанием, возможно, с переездами. Там. Но все, что касается вот именно нашей арены, то здесь все, все прекрасно, и мы справимся, ну, я уверен, на 110%. десять процентов. за авангард и за за... Должен оправдывать. Выступал за Киратский Олимпийки, за полузащитник, выступал за Мариупольский Ильичовец, Киевского Болонь, футбольный клуб «Львов» и «Борислен Борисович». Футболист Алчевского и Донецкого футбола выступал за «Алчевскую сталь», «Донецкий шахтер», «Луганскую зарю». Локтионов Роман Борисович, номер 99, нападающий, выступал за футбольный клуб Александрии.